Инза отметила день своего рождения. «Живи и процветай, Малиновый край» – так организаторы назвали праздничную программу. Традиционно торжество началось с поздравления и награждения почетных жителей. С добрыми пожеланиями обратился глава местной администрации. Давайте вместе строить и развивать наш город, вкладывать свои силы и таланты в создание лучшей жизни для всех его жителей. Весело на празднике было всем. Дети резвились на аттракционах, артисты сельских домов культуры заводили жителей зажигательными танцами и задорными песнями. Подарком на День города стало выступление ульяновских исполнителей «Марко» и «Кави».